Всем привет! Спасибо, что смотрите на меня. Подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки. Для меня ценно от вас получать обратную связь, чтобы мои видео становились лучше, информация была более полезна для вас. Сегодня у нас очень интересная тема. Сейчас расшарю вам экранчик, и вы ее сразу увидите. Конечно же, это продажи и увеличение их эффективности. Многие из вас сталкивались в продажах, когда продавцы продают бездумно и не учитывают какие-то нюансы продукта. Вот продают, а заказчики в итоге оказываются недовольны. Они недовольны продуктом, они получили неточную обратную связь по продукту, заказчик недоволен организацией вот этого продукта или какой-то не полученной информации. Это очень много-много нюансов. И это все проблема в отделе продаж. И сегодня мы разберем основные пункты, каким образом увеличить эффективность своего отдела продаж, как нивелировать риски и чтобы, конечно, ваш заказчик, клиент, покупатель был доволен. Первая и главная задача – это сформировать карту KPI. У каждого продавца должна быть четкая карточка KPI под вашу стратегию бизнеса. Обязательно KPI составляется с учетом бизнеса. И эта карточка должна периодически меняться. KPI не является панацеей. Он может и должен меняться. Вы можете планировать на квартал, на месяц, на полгода и потом пересматривать цели. В среднем ставится в районе 3 целей в карточку KPI. Ставятся они по SMART, то есть цели должны быть реалистичны, достижимы, осязаемые, и продавцы должны понимать, как они их будут достигать. Первая цель, она стандартная, это звонки, встречи, договоры, конверсия. Цель вторая, если страдает документооборот. В моей компании было так, что мы не могли найти акты, даже договоры были не все доподписаны, но были получены денежные средства от наших заказчиков, закрывающие документы не были получены. И мы в итоге привязали часть продавцов к закрывающим документам, их KPI. То есть они были обязаны при подписании сделки подготовить и отследить четкий документооборот. Вы знаете, да, что если вы хотите получить четкий результат по определенному направлению, то не нужно вешать его на конкретного одного исполнителя, допустим, только на бухгалтера или какого-то документооборотчика. Его нужно зависать на максимальное количество людей, которые участвуют в этом процессинге. И тогда каждый будет пушить друг друга. Это очень эффективная стратегия. То есть на нужную вам цель завязываем практически всех участников, кто может влиять на эту цель. Цель номер 3. Привязка KPI к внутреннему операционному циклу компании, этапы продукта. У меня, например, был дорогостоящий продукт, и всегда были какие-то нюансы, несоответствия. И я завязывал продавца, он получал первую часть доли от проданного продукта от всего контракта, пускай это 1%, и второй процент, еще 1%, итого в совокупе 2, они получали после актов выполненных работ. То есть подписан акт выполненных работ, клиент доволен, это некая такая пассивная, да, продажник не влияет на операционку, но он все равно участвует в процессе и в продаже доп. Продуктов. И таким образом для дополнительного контроля этого операционного цикла, когда и продажники, как некие аккаунтинги или клиентские менеджеры, они тоже участвуют в этом процессе. И это позволило мне действительно увеличить эффективность отдела продаж. По этим 3 целям мы стали влиять на звонки, встречи, договоры и конверсии. У нас стало лучше с первичной документацией, у нас закрывающие документы не терялись, мы все вовремя отправляли. И по операционному циклу продавцы всегда давали обратную связь, где что не работает, где недоволен клиент или заказчик, как нужно подправить или улучшить наш внутренний процесс. Двигаемся дальше.
Это карточка KPI, которую лично я разрабатывал для своего ропа. Немножко уменьшу себя, чтобы вам было информативно и понятно. В следующих видео я обязательно разберу подробно, как заполнять эту карточку. Поставьте, пожалуйста, лайки и подписывайтесь на меня, если вы еще не подписались. И нужны ваши комментарии, если вы хотите узнать, как составлять действительно карточку KPI. Прошу обратить внимание, у меня здесь несколько целей. Это подписание новых договоров, конверсия, заявка. Это Bittrex в контракт. 100% закрытие акта от плана. Это подпись и оплата. Отчет. Это наш внутренний отчет, который назывался «Панорама». Это управленческий отчет. 3 дня от конца месяца и 0,5% от всех продаж. Это был KPI непосредственно руководителя отдела продаж. То есть у нас план ежемесячный был 9 миллионов, и он должен был его выполнить. Также есть название этого KPI. Как он называется? Это продажа, продажа, продвижение, продвижение. Вес KPI. У каждого KPI, у каждой цели должен быть вес, наиболее важный для самой компании. Новые договоры имеют больше всего вес, 50%. Конверсия 25%. 100% закрытия акта 25%. Ну, 0,5% от продаж – это такой статичный показатель для руководителя отдела продаж. Ну, некая выжимка, на которую он тоже влияет. Далее идет коэффициент выполнения, коэффициент выполнения без веса самого KPI. И здесь наиболее интересная зона. Это 3 уровня. Первый уровень, если выполняет от 9 миллионов до 10 миллионов рублей, он выполняет первый уровень и получает к своей фиксе 20 тысяч рублей. Если он выполняет до 11 миллионов, то получает 40 тысяч рублей. Если до 12 миллионов, наиболее интересный показатель, и тут я его мотивирую на совершенно другую сумму, это 60 тысяч рублей. Далее идет показатель по конверсии, практически аналогично, 10% он получит 20 тысяч рублей, 12% 30 тысяч рублей, 14% 40 тысяч рублей. Все эти метрики ставятся из текущей аналитики, из управленческой отчетности, из отчетности отдела продаж, когда мы видим текущие показатели, сколько делают выручки, какая конверсия, сколько закрывают актов. Вот, например, не все закрыты актами, закрыли только 80%, он ничего не получит. Закрыли 90%, он больше мотивирован, то получит 12 500. 100% закрыто, наиболее интересный для меня показатель, когда у меня нету авансов свободных, да, вы помните, что первичная документация, она важна, когда заказчик выделяет вам или клиент авансы, то это авансы полученные, вы не можете их перераспределить в чистую прибыль, но вы хотите это сделать, для этого вам нужно подписать акт выполненных работ, а еще до этого выполнить эти работы. Вот работы выполнены, но нужно еще подписать первичную документацию. И руководителя отдела продаж я мотивировал на то, что все документы из планируемого плана, тавтология, должны быть подписаны, это будет 100%. И он от этого получает 25 тысяч рублей. Далее, ответственный за этот расчет непосредственно финансовый менеджер, который контролит эти показатели. И я, как генеральный директор своего руководителя отдела продаж, дополнительно перепроверяю и чекаю, все ли он сделал как нужно. Здесь вы увидите общий коэффициент выполнения плана. Далее идет ежемесячный фикса. Ежемесячная фикса – это 50 тысяч рублей. Сумма оплаты сотрудника, прошу прощения, по KPI – это 62 500. Итого, с учетом выполненных целей и с учетом фиксы, сотрудник, руководитель отдела продаж у меня получит 112 500. В следующих видео я обязательно расскажу, как заполнять карточку KPI и приложу ее макет. И вы сможете для любой своей должности в своей компании заполнить эту карточку KPI и отслеживать ее эффективность. Двигаемся с вами дальше. Это скрипт продаж. Скрипт продаж у продавцов должен быть четкий. Скрипт продаж на каждый продукт, который состоит из названия, уникального товарного предложения или УТП, боли, которое может решить продукт, отличие особенностей продукта от других ваших продуктов, до продукта к этому продукту, который продавец должен предложить клиенту, апселлинг,
как увеличить чек основного продукта, продать в более дорогой комплектации. То есть продавец должен это понимать и постараться чек или контракт превратить из 100 рублей, например, в 150 рублей. Седьмое– это кросс-селлинг, продажа непрофильных продуктов вашей компании, услуг или продукции других смежников. Например, вы занимаетесь строительством, но не занимаетесь стройматериалами. Вы можете продать как доп. Продукт строительные материалы и заработать на этом. Или вы продаете, например, воду, а параллельно вы можете предложить техническую поддержку кулеров или очистку этих кулеров от плесени или дополнительной продажи помпы. Что-то в этом роде. У каждого бизнеса свое. Восьмое– работа с возражениями по продукту. Продавец должен всегда ответить на стандартные возражения клиента, когда у клиента появляются вопросы, и он не поймет, а как это будет эффективно, как то будет эффективно. И важно, чтобы продавец мог ответить. Но, конечно, любая продажа должна в первую очередь строиться из третьего пункта. Это боли, которые может решить продукт. Это наиболее головной пункт и критерий, когда мы понимаем, что нужно непосредственно нашему покупателю, с чем он столкнулся. И когда мы понимаем, с чем он столкнулся, мы под это трансформируем нашу продажу. Это очень удобно. Двигаемся дальше. Действие на плюс. Если сложный продукт, а зачастую он бывает сложный, когда продавцы продают сложно структурированный и по операционке, или долгосрочный какой-то продукт, когда мы не просто там продали телевизор или какую-то бытовую технику, то клиенту нужно отправить обязательно памятку продукта, некий чек-лист, чтобы клиент понимал, помимо того, что мы проговорили голосом, и он половину прослушал, потому что был в некой эйфории, ему отправляют конкретную памятку с продуктом, который он хочет. И в нем перечислены основные и УТП, и боли, которые может решить этот продукт, и особенности. Это очень важно, чтобы у клиента не было впоследствии неоправданных ожиданий. Многие бизнесы зарабатывают только на дополнительных продуктах, так как у них выше доходность и низкая себестоимость. Это очень важно. Например, когда я продавал в крупном дилерском центре автомобили, производители этих автомобилей, у меня был Ford и Mazda, они платили нам копейки, порядка 10-15 тысяч рублей за каждый новый автомобиль. И вы спросите у меня, а на чем мы зарабатывали? Я вам отвечу, мы зарабатывали на ковриках, на тонировке, на продаже защиты картера и на сервисе. Это наиболее маржинальные штуки, на которых можно действительно заработать, но не на продаже самого нового автомобиля. Новый автомобиль, и как любой другой продукт во многих компаниях, он некий завлекаловка, да, когда человека побуждает к основному продукту и впоследствии набирается структура доп. Продуктов, которые наиболее рентабельны для бизнеса. Если у вас сложный или дорогой продукт, то доля для большей конверсии реализации этого продукта вы можете внедрить некий тест-драйв, когда можно, как на машине, допустим, бесплатно покататься, пощупать ее, как она открывается, закрывается, заводится, поколесить по округе. Если вы продаете, к примеру, дизайн-проект, вы можете продавать короткий продукт, например, консультация по дизайн-проекту или какой-то первый этап. Если вы продаете, не знаю, какой-то продукт, связанный с телефонией, вы можете, или с интернетом, вы можете представлять какой-то тестовый доступ, чтобы люди могли обкатать и опробовать. И тем более, если вы уверены в этом качестве продукта, это будет полезно для вас. Тест-драйв всегда работает. Следующий очень важный пункт для отдела продаж, что я проводил и вводил, это собрание. В старте рабочей смены и в конце смены обязательно нужно проводить собрание с продавцами, где обсуждать планы на день, количество звонков, писем, встреч, подписанных контрактов, авансов полученных, конверсий, средний чек, дополнительные продукты, количество горящих клиентов и их статус. На собрании обязательно нужно бодрить продавцов и решать их вопросы. То есть, если у них есть вопросы
вопросы по продукту, они, допустим, столкнулись с каким-то несоответствием, которое им задал клиент или покупатель, и они не смогли аргументированно ответить, вы обязательно должны на этих собраниях ответить. Эти собрания проводит РОП. Но также, если это небольшая компания, это может делать руководитель компании или генеральный директор. Но в основном это задача старшего менеджера или руководителя отдела продаж. Двигаемся дальше. Собрания, и мы от них, конечно, не отходим. Проводите видеособрания. На эти собрания обязательно подключайте руководителей других подразделений. Допустим, ваши продавцы продают продукты на всю компанию, различные, и они в чем-то некомпетентны. Вы тоже можете что-то не знать, как руководитель отдела продаж или как генеральный директор. А непосредственно руководитель структурного подразделения сталкивается с теми продажами, которые сделали продавцы, и знает, что они не сказали то-то, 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 не сказали это, это. И в этом есть некое несоответствие. И очень полезно на эти собрания приглашать непосредственно руководителей конкретных департаментов. Даже с тем же документооборотом продавцам порой непонятно, а почему должен строиться именно так договор, а зачем цифру нужно ставить такую, а зачем писать цифры прописью, и почему важно получить непосредственно подпись при заказчике, чтобы мы понимали, что действительно он подписал этот договор или акт выполненных работ. Это все нужно учитывать, и приглашайте для этого руководителей других структурных подразделений. Конечно, на всех собраниях у вас должны быть четкие и понятные метрики. У вас должна быть четкая управленческая таблица, консолидатор, где нет воды, где вы видите, что происходит с вашими продажами, где из продавцов никто не сможет поюлить, а я вот столько сделал, а я столько не сделал, у меня было миллион звонков, ой, у меня была такая дикая запара, как обычно продавцы говорят, ой, я столько документов сделал. Должна быть четкая таблица, против цифр не попрешь. Когда мы анализируем и смотрим, действительно ли они сделали показатели, действительно ли их работа была эффективна, или они просто балаболят. И эта выжимка очень сильно помогает. У вас эта таблица, знаете, как некий отче наш, она просто обязана у вас быть. Вы ее должны сначала разработать, а потом проводить собрания, потом строить карточки KPI и впоследствии управлять своим отделом продаж. Дополнительные моменты, которые необходимо учитывать, это процессы. Создавайте обязательно с продавцами чат, чтобы они могли оперативно спрашивать вопросы по продукту. Подтягивайте в этот чат руководителей других подразделений, чтобы они могли тоже что-то ответить. И обязательно, чтобы это была группа. Вы должны создать такой некий коллектив в этом чате, когда и все продавцы там находятся, вы не являетесь попугаем для кого-то одного. Все могут прочитать информацию по этому продукту. Допустим, продавец спрашивает, а почему мы продаем так-то? И этот вопрос может касаться абсолютно всех. Но вы не можете повторять одному, второму, третьему, а если у вас 20 продавцов, это очень сложно. Создайте общий чат, внедрите определенные теги и информируйте всех одномоментно и сразу. Обязательно создавайте чат-бот. Например, в Телеграме можно создать крутой чат-бот в начале смены и в конце смены, когда он цепляет из CRM-программы, у меня это был Bittrex24, продажи, сколько лидов, сколько контрактов, сколько звонков, сколько заявок. Это очень удобно. Я могу в начале смены проводить конкретное собрание, по которому четко разбрасывают, так, вы идете, продавцы, на эти продажи, вы идете на эти продажи, вы, например, вы продаете сегодня автомобили, вы продаете запасные части, вы продаете шторы, вы продаете, я не знаю, консультационные услуги какие-то. Все продавцы должны работать только в CRM. Вы должны управлять отделом продаж. Если ваши продавцы не будут работать в CRM-программе или в каком-то консолидаторе, вы не сможете ими управлять. Вы часть их операционного цикла и процессов не сможете видеть. Поэтому все взаимодействия с лидами, контрактами, клиентами должны проходить только в CRM. Двигаю свое окошечко еще в сторону. Обязательно у вас должна быть корпоративная связь. Это мобильная связь. Никаких личных мобильных телефонов. У вас должна быть
корпоративная связь. И повторюсь, обязательно, если ваш продавец завтра уволится, он заберет с собой мобильный телефон, и в нем будут ваши заказчики. И что вы будете делать, когда он уведет ваших клиентов? Корпоративная мобильная связь стоит копейки. Вы знаете, что за 250 рублей можно зарегистрировать и получить крутую сим-карту от того же, не знаю, Билайна или Мегафона, и даже МТС. И это все можно решить. Это будет дешевле, чем для физического лица. Звонки обязательно должны проходить через CRM. То есть ваши продавцы всегда работают в CRM-системе, например, Bittrex или AMA CRM, и они должны осуществлять звонки непосредственно из CRM. Для чего это нужно? Чтобы все звонки записывались в карточку лида, чтобы вы в любой момент могли поднять структуру звонков вашего продавца, к которому у вас есть вопросы или нет вопросов, и вы могли бы прослушать, а как он общается, работает ли он по скрипту, предложил ли он доп. Продукты, и что для этого нужно сделать. Конечно, слушать звонок. Это запись звонка, и значит, продавец работает только через CRM. Мессенджеры. Обязательно подключите мессенджеры к CRM. Есть крутые штуки, которые тот же WhatsApp позволяет интегрировать с CRM. Продавцу не нужно отдельно заходить в телефон, он работает просто в своем компьютере, стационарном или ноутбуке, и оперативно, как WhatsApp Web, общается с покупателями. И эта переписка интегрируется непосредственно в саму программу CRM, в карточку лида. И вы также можете отследить все взаимодействия. И если, допустим, у вас появится какая-то конфликтная ситуация с вашим клиентом или вашим покупателем, вы всегда сможете поднять хронологию и звонков, и переписки, и понять, проинформировал ли продавец о каких-то нюансах вашего продукта, чтобы в итоге у ваших покупателей были оправданные ожидания по вашему продукту. Двигаемся дальше. Процессы номер 2. Через FAMC есть такая опция у телефонных операторов. Например, я продавец. Для меня есть KPI – это продажа. У меня небольшая фикс. И я хочу пойти за хлебом. И для меня важны продажи. Я беру с собой корпоративный мобильный телефон. Он стоит тоже недорого, и поверьте, он окупится вам. Можно купить там Xiaomi или как они там называются, а-ля смартфоны, которые покруче айфонов. В них купить сим-карту за 250 рублей и управлять продавцами. Я иду в магазин, покупаю хлеб, и мне входит входящий звонок. И я понимаю, что это входит лид, клиент, который хочет что-то купить, неопределенный, например. И что вы думаете? FAMC позволяет сделать так, что я снимаю трубку, говорю: алло, добрый день, компания такая-то, такая-то, и этот звонок автоматически подгружается в CRM-систему, несмотря на то, что я не нахожусь у компьютера, не нахожусь у Битрикса или у какой-то другой CRM-системы. Я нахожусь в магазине, у меня просто мобильный телефон. Система через FAMC распознает звонок. Если он новый, она создает карточку лида. И в него после завершения этого звонка подгрузит весь скрипт. Если исторический звонок, то есть я уже разговаривал с этим клиентом, у меня уже в Битриксе есть этот звонок, я уже общался с этим заказчиком, то система по мобильному телефону распознает этот звонок и подгрузит его в созданную ранее карточку лида. Это очень удобно. Таким образом, ваши продавцы могут быть мобильные, они могут быть доступные. Они могут быть, не знаю, в отпуске, они могут куда-то уехать, если они едут по России, и на них находятся их определенные контракты, и они не хотят терять своих лидов или еще что-то в этом роде. У них все на телефоне. Более того, крутая новость. Вы можете привлекать
продавцов из регионов и странах СНГ, подписывать с ними договоры на самозанятых. Таким образом, вы не являетесь плательщиком, вернее, они не являются плательщиками НДФЛ, а вы не платите взносы в фонды. Это огромная экономия на фонд. И вы им раздаете облачные симки. Это отдельная опция, и в следующих видео я обязательно расскажу. Если вам хотите услышать об этом, обязательно поставьте мне лайк в комментариях или напишите комментарий, что да, хотите узнать больше про мобильную связь и как ее связать в отделе продаж. Это крутая штука. У меня были продавцы из разных регионов СНГ, и они получали не очень большие деньги. Это экономия ФОД была. Зачем мне брать продавцов из Москвы или из моего города, там, платить в офисе им зарплаты, они будут там ходить, бродить. Они находятся в регионе, у них есть четкий KPI, который они должны выполнить. У них есть облачная сим-карта, у них есть Bittrex, у них есть скрипты. Они разговаривают, общаются, я анализирую их трафик. Каждый день у нас проходят утренние и вечерние собрания, и я понимаю, что они делают. Это и есть управление. Обязательно слушайте звонки, обязательно слушайте, как общаются, что не получилось. У меня в итоге получалось так, что сами продавцы мне говорили: Дмитрий, знаете, у меня вот есть пул звонков за эту неделю. Я обычно брал объем где-то за неделю, и продавцы по 4 звонка каждый просили прослушать. И я слушал эти звонки. Какие-то звонки я брал рандомно, но все равно слушал и делал выводы, и давал им сразу обратную связь. И мы периодически меняли, обновляли скрипты. То же самое, как когда подключаются руководители других структурных подразделений, вы тоже можете менять скрипты. Скрипт – это не панацея, он тоже может меняться. Ничего не является панацеей, все может измениться. Это ваш бизнес, вы должны влиять на него и управлять. Также подключите к CRM Инстаграм и другие социальные сети. Есть очень много приложений, которые позволяют это сделать, и вам не нужно давать админские права продавцам к этим источникам лидов. Могут писать в директ, могут писать в комментариях. И есть крутые штуки, которые позволяют продавцам без админских доступов видеть этот трафик. И вы в своей CRM-ке будете четко видеть. Это Instagram, WhatsApp, Telegram, это будет сайт, это будет YouTube или еще что-то. У вас будет четкая разблюдовка этого трафика, откуда кто пришел, что-то с чата пришло. И обязательно это управленческая таблица, которая позволяет вам управлять продажами, консолидатор. Только когда вы для себя сформируете управленческую таблицу, контракты, заявки, лиды или еще какие-то показатели, которые для вас важны, конверсии, вы сможете понимать: да, я это хочу от своих продавцов, и это вы им декларируете, и вы управляете ими через ежедневное собрание, утро и вечер. Никогда не отпускайте продавцов, всегда держите их в кулаке. Если вы просто будете рассчитывать, что они там что-то будут продавать, не рассчитывайте, они так и будут что-то непонятное продавать. Или вы, как руководитель компании, должны управлять продавцами, или у вас должен быть тот роб, который ежедневно 2 раза в день проводит эти собрания и улучшает показатели продаж, меняет скрипты, обновляет их и приглашает других участников. И при этом автоматизация, автоматизация и автоматизация. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, поддержите меня вашим лайком, комментарием и самое главное, подписывайтесь на меня. Ваша подпись очень важна для меня. Я тогда буду делать больше полезных видео. И давайте мне обратную связь. Я рассчитываю делать для вас больше полезного и крутого видео, которое увеличит вашу эффективность. Спасибо вам большое. Всем пока-пока.